Кима, это что такое? Что ты тут забыл? Да мужской толчок на время закрыли, а тебе пистолет зачем? Какой пистолет? Кима, я отчетливо видел ствол. Ты кого-то хочешь убить. Ты ничего не хочу. Ким, мы с тобой друзья. Ты можешь довериться мне рассказать. Да Настюха, сука, задолбала меня уже. Ты ее вольнуть решила? Нет, напугать просто. Убить? Да нет, просто напугать. Вот так. Смотрите, Николай Степанович, это просто игрушечный пистолет. Вы все... Учитель! Я просто запаниковала. Что мне делать? Мам, ну где Лизе рассказать? Что мне делать было еще? Тихо, идем спать. Окей, я спокоен. Хорошо, давай подумай, что нам сейчас делать. Чё закрыто-то? Я в туалет хочу.